Заместитель начальника управления архитектуры исполковым Ольга Никитина завершит свою трудовую деятельность уже на этой неделе. Напомню, бывший главный архитектор города покинула свой пост в начале года, но осталось на три месяца доработать 15-летний стаж. Около 40% татарстанских студентов сегодня обучаются на бюджетной основе. В этом году количество бюджетных мест увеличили на 15%. Такие данные были озвучены на сегодняшнем брифинге в Кабинете министров. Районные списки на целевой прием бюджетников уже сформированы. До 20 мая вузах должны определиться, сколько льготных мест будет выделено по каждому направлению. В этом году в Набережных Челнах обустроят 9 пешеходных тротуаров. На эти цели из республиканского бюджета выделено 20 миллионов рублей. Новые дорожки появятся на проспектах Чулмана и Дружбы Народов, на улице Раскольникова, в районе 101 детского сада и других частях города. Этим утром акции КАМАЗа подражали на четверть. Резкий рост объясняется переговорами, которые прошли накануне с главой правительства Вьетнама. Как сообщил после встречи премьер-министр России Дмитрий Медведев, страны договорились о 17 инвестиционных проектах, в том числе о сборке российских грузовиков на территории Вьетнама. Впервые с ноября 2014 года курс евро на торгах опустился ниже 60 рублей и составил 59 рублей 90 копеек. Американская валюта также незначительно подешевела. Минимальная отметка, до которой сегодня опускался курс доллара, составила 55 рублей 28 копеек. Все выпуски сейчас в городе, а также отдельные сюжеты доступны нашим зрителям в социальной сети ВКонтакте. Адрес группы вы сейчас видите на экране. Пишите, комментируйте, оставляйте свои новости.